Рад видеть, букашечка. Сегодня налегаем на мучное, да? А за меня никто не бьется, хотя я гораздо более укатанченный, забавный и точно намного лучше одеваюсь. Да, похоже, парочки он не трогает. Не повезло нам. Я больше люблю черный. Подчеркивает глаза, не считайте? Видимо, я все же солгал. Может, я скопирую твой голос? Супер шанс, супер шанс, супер шанс, супер шанс! Вообще-то она называется ложка для мороженого. Турнир по фехтованию в Лувре? А почему меня не пригласили? Значит, ты до конца жизни останешься не мой Леди Баг? А знаешь, ведь в этом есть и свои плюсы. Ты больше не упрекнешь меня за шуточки. Я шучу. Представляешь? Впервые в жизни девушка признается мне в любви. И не говори. Это ведь ты супергероиня, которая ловит акул. А я просто хитрый, обворожительный суперкот. Ощущаю накал страстей. Ну а пока я буду болтать все, что душе угодно. Знаешь, почему Мастер Фу дал талисман Леди Баг тебе, а не мне? Наверное, потому что искал кого-то более ответственного. Нет, потому что у тебя нет чувства юмора. Как скажешь. Перевоплотишься назад, букашечка. Может, поможешь вместо того, чтобы смеяться надо мной? Видимо, у букашечки нет чувства юмора. В деле, суки снова в теле. Парки не проблема. И ревнует Сафари так же машет и тебе. Ты правда думаешь, что я злой? Это против законов физики. Said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música. Because I got them steps to watch it, think it's funny till y'all get addicted to the two is on me, it's funny. Я каждый день жду встречи с ним, таким красивым и крутым. Он подмигнул, он рад вполне, но не уверена, что мне мир будто стал другим. Я так хочу быть с ним, и на исходе дня превращаюсь я. Чудо вокруг, лишь оглянись, лишь присмотрись, не пропусти. Чудо вокруг, лишь обернись, дружба, любовь уже в пути. Я просто кот, брожу вокруг. Я для нее пока всего лишь друг. Я каждый раз жду встречи с ней. Она всегда поможет мне. С каждым днем все сильней. Я так хочу быть с ней. Жду на исходе дня превращения. Чудо вокруг, лишь оглянись.